Так, друзья, хочу поделиться. Столкнулся я с такой проблемой. Значит, у меня Приора универсал, декабрь 2013 года выпуска. Появился у меня стук. Появился стук. Не мог я вообще понять, откуда он. Вот с водительского сиденья вообще непонятно откуда. Я уже открывал ляду. Я уже садил человека. Я уже сам садился, человек ехал. Вообще не мог понять, откуда стук. На самом деле, что произошло? Я думаю, с этим тоже кто-то сталкивался. Хочу поделиться. Стук шел с петли. Вот с этой петли. Я сначала подбил ее с двух сторон молотком, и стук ушел. Я не мог нарадоваться. Потом со временем, естественно, эта фигня вылезла опять. Я взял, выбил вот заводские штифты. Вот они, заводские штифты. Кто это придумал, вообще непонятно. Чем они думали, так вот, ну отшибись. Они были вставлены с одной стороны этот и этот. Вообще непонятно. Машина вроде как бы не из дешевых, ну и не из дорогих, но тем не менее. Что я придумал? Я взял болтик. Это болтик на 6. Длина его 7,5 сантиметров, то есть 75 миллиметров. Взял два штучки. Гайка с полипропиленовой вставкой, чтобы она не раскручивалась. Ставил и затянул. Выбивал этот и вставлял тот заодно, сразу же. Все. Я раз и навсегда избавился от этого стука. Ну, вот так. Может, кому-то понадобится. Да, кроме того, вот эта петля пошла, деформировалась из-за выработки. И меня вот здесь начала тереть ляда. Вон тут немножко видно затертая. Сейчас она закрывается вот так. Все. Исчезли вот эти потертости. Он даже начала немножко на кузове ржаветь. Появилась заводская щель. Ну, как-то так. Кому может понадобиться. Всем пока.